Мы были в кино на фильме э, в рамках кинофестиваля молодости. И вот где-то через минут 15 после начала э, кто-то, я не знаю кто это, мужчина, женщина, парень, девушка бросили. Э, я не специалист в пиротехнике, но такая палка была, вот из которой сразу пошел дым. А потом э, начала вот розовым пламенем гореть э, все. И люди стали выходить выходить из зала, но была открыта только одна дверь. Там вообще две двери выход из зала, ну и точно так же с другой стороны вот запасной выход прямо на улицу. Вышли, говорю, давайте бегом тушить, ну, пока там еще горит несколько просто стульев. А, что, так мы уже пожарную вызвали. Ну, все в таком бюджете. Закончилось тем, что я побежал Забегаю в кафе, там есть на первом этаже. Говорю бармену, вот вы выбегайте. Потому что уже сейчас там пожар, все горит, ну горит. И вот мы на пару с ним побежали по залам и раз, говорить людям о том, что пожар. Ну, естественно, еще и люди не верят, понятное дело, но ну, никакой сигнализации, ничего нету. Кто-то забегает и говорит, пожар, выбегайте. Люди смеются. Вот им смешно. Приехали пожарные, ну, может, 10 минут 10, вот где-то так они были. Сказать, там все, даху не нема? Не можем, не можем. У нас есть служба специальная, да, mm -hmm. хороший закон получается. Мы боремся за ее уже несколько лет. Ее уже сейчас хочу забрать. Даже я собирала подписи с паспортом в каждой квартире. Из данного паспорта, с подписями все. Потому что самый старый кинотеатр, самый действующий, его не можно закрывать. И такое впечатление, что, говорят, что из электрики, но ну, что-то нам не верится.